Доброго дня всем. Решил записать маленький советик по поводу Fiat Fiorino. Объемом двигателя 1.3, дизель. Значит, проблема в следующем. Человек отремонтировал форсуночки, всю топливную систему, также поменял клапан-регулятор давления топлива. Что происходит у него, значит? Получается, после всего этого ремонта у него начинается цокотение. Ну, то есть не начинается, у него присутствует такой цокот в форсунках. Долго думали, что это может быть. И прописывали, пытались. Куча всего перепробовали, в общем. Ну, точнее, клиент все перепробовал. Никак у него ничего не получается. Значит, подключились мы к компьютеру. И переходим в параметры вот двигателя. Но сейчас я не перейду туда, так как машина уже отключена. Получается, как после того, когда мы заходим, переходим в раздел настройки блоков управления, там адаптации, прописка форсунок. Там у нас имеется раздел сброса клапана регулятора давления. Сбросили клапан регулятор давления топлива. Там по инструкции все указано, как включить зажигание. Ну, в самом процессе все описано. Вот это вот сделали, и проблема ушла. То есть выехали после этой процедуры. До этой процедуры машина цокотела в нагрузке, в наборе. После этого уже пропал звук. Вот такая вот проблема была с машиной. В общем, кому-то поможет этот совет, кому-то нет. Но нам вот помогло. Один из вариантов. То есть пробуйте. Всем удачных ремонтов, всем пока.